Всем привет! Автомаги 3.4 сервис. Машина к нам приехала с жалобой на скрип и что-то текет, когда двигаешься. Короче, говорит клиент, что что-то с тормозами. То ли колодки улетели куда-то, то ли что-то такое. Такие вот дела. Этой хренью занимаемся. Ну вот, подняли мы, короче, поддомкратили колесо. Смотрим, что тут с колодками может быть. Говорит, что-то с тормозами неладное. Такие вот наездники у нас бывают, попадаются. Просто рассыпался подшипник. Всем спасибо, всем пока.